не получается. Съел? Папа, ты сейчас все сожрешь. Я не пойму, что это за мороженое фигня какая-то. Что это за пробка вообще? Леденец. Это леденец. Да чё они мне его... Это не съед... Я не понял. Это съедобное. Да нетушки, это мыло какое-то. Да нет. Дай сюда тогда, ладно. Я буду есть лучше то, что знаю. А то, что не знаю, пусть есть дочь. Папа не ест, съем эту вкусняшку. Обалдеть. Такая вкусняшка. О, как пахнет клубникой. Так, Настя, отойди. Настя! Папа! Настя, ты не мешай. Да елки ты палки. Что он делает тебе, Настя? Что делаешь? Боже мой. Мама, папа, не мешайте. Ой, боже мой. Ой, мамочки, тут перевес явный. Надо девочку куда-то сплавить, люди добрые. И тебя тоже. Отдам в хорошие руки, на хлебницу. Ест кабачки, брокколи и тыкву. Нет. О, мама, подключайся в рекламу. Давай разрекламируем эту хорька этого. Пусть уже ее куда-то дадут, что ли, продадут. Папа! Конечно, это не... как его, не этот самый, не, как Настя ела, маленькая. Это что такое? Это как, короче, какая-то сушенка прессованная. Какашка какая-то. Не, это кролячья радость называется. Кролячья радость? А ты кролик, что ли? Я зубки свои точу. Прессованная травка, тут полезности всякие. Да ты что? А ты же в курсе, что если это прессованная травка, то там могли попасть жучки-паучки? Жучки-паучки. Отойди от моей прессованной штуки. Сам отойди. О, какая штука. О! Ничего себе! Я тоже хочу сюда. Круто, ребята, это такая классная штука. Обалдеть, для нее целый домик смастерили. Палатку поставили, горку. А я в клетке должен сидеть. Сказали, ты старый. Сиди. Сказали, ты старый, тебе это неинтересно будет. Не, ну это же как-то даже обидно звучит. Угу. Вылазь давай оттуда, иди катайся, я тоже хочу. Может, если она не будет кататься, то они меня посадят, а? Нет, не катайся тогда. Не катайся, Настя, иди. Иди спать, это самое, иди кушай, там, спина, едай себе. Нет. Там отложения эти все там, которые... Ну, ну и чё ты не ешь? Ребят, ее пересадили в другую клетку с кучами всяких штук. Она типа не хочет, представляете? Я хочу. А я хочу. Ну иди. А меня не садят туда. Ну я, значит, ничего не знаю. Не знает она. И поменяйте нас местами.